Так выглядит основной комплект для передней и задней подвески Kuga G1, чтобы устранить люфты и скрипы. Ну, в общем, болтается, короче. Вот так вот все это люфтит. Это бронзовый набор. Также к этому комплекту бонусом кладу две втулки в рычаги запасные и две втулки в амортизаторы из алюминия D16T. Это бонусом идет. Основной комплект, повторюсь, выглядит вот так. Большая проблема — это люфт подвески. Вот так это все выглядит. Ну, в общем, болтается, короче. Вот так вот все это люфтит. Это очень не нравится. Передняя подвеска аналогично. Также болтается. Вот. Сейчас буду это все исправлять, разбирать, делать. В общем, я все разобрал. Все разобралось без проблем. Теперь главное, нужно будет вставить новые втулочки, новые оси, и это все установить обратно и проверить, будет ли люфт или нет. Менял я втулочки, эти втулочки на амортизаторах, они вообще там очень плохо крепились, то есть болтались, я их руками вытащил просто и все, без каких-либо усилий. Поменял я втулки, поменял оси, люфта нет. Выехал на бездорожье, мне ехать где-то километра 2-3. По приезду потрясу, все еще раз посмотрю, люфтит, не люфтит. Тест прошел отлично, ничего нигде не гремит, люфта нет. Ой, блин, сейчас упадет. Все, ничего не гремит.